Внимание, внимание. Вот говорят, вот он туман поднимается. Это у нас сад с специальным искусственным туманом. И мы наконец-то попали на туман. Вот он идет туман. В разные стороны поднимается. А здесь дерево. И опять туман. Колесо крутит. А там наверху туман ползет. Ой, мамочки. А-ля-ля, какая красота! А я-то думала, где туман, пока мы гуляли? А вот он. Вот он туман. Он стелется повсюду. Из Японии, из других стран сюда специально приезжают посмотреть на этот сад с туманом. А нам случайно так подвалило. Вот он туман вовсю ползет сверху. Отовсюду.